Давайте послушаем сейчас, что говорил после игры главный тренер Киевского Динамо. С 2011-го они перемагали в Киеве Шахта. Да, я об этом сказал и сегодня на установке. И действительно я рад, что ребята поняли, что сейчас есть возможность обыграть Шахтеры. Я рад за них, что на поле они отдали все. И, наверное, этот гол это награда. Знаєте, був період в першому таймі, друга половина, коли Шахтар домінував. І Багато людей думали, що от зараз Шахтар додасть, але сталося зовсім по іншому. Що ви зробили так, щоб переламали хід гри? Да, в першу чергу ребята переламали своїм желанням, пытались контролювати м'яч, пытались создавать атаки, лишили шахтів больше мяч, м'яча во втором таймі. Звісно, важну роль зіграло удалення, але. Но... Я думаю, так як іграв Шахтер грубо, так як ми грали грубо, я думаю, що Шевчук наіграв на, на красну карточку. Багато людей відзначають фізичний стан ти нам. Ви згодні, що це як такий пік форми, Сьогодні талон, був, ви сильніше було їх швидше, мобільніше. Ну... как может быть пик формы, если мы 48 часов назад играли важнейшую игру, где ребята отдали все силы. Конечно, сегодня было тяжело, и я говорил об этом раньше. Наверное, это в первую очередь не прерогатива двух клубов договариваться, а прерогатива сборной. Потому что сейчас, я уверен, и тот же Андрей Ермоленко сидит сейчас в холоде, ведущие игроки сборной через три дня должны играть, потом через два. Конечно, это неправильно. Я считаю, Тут не нужно исходить из интересов «Шахтера» или «Динамо», разницы нет. Для меня, наверное, как и для всех украинцев, сборная превыше всего, и интересы сборной. То, что мы выиграли или проиграли, тут, наверное, большой разницы нет. Но сейчас я не представляю, как эти ребята могут играть две игры, важнейшие для сборной. Ну, это такое. Сергей Станиславович, Мерча куда в первое интервью российскую мову, и он сказал про то, что его команду сегодня вбили. Арбитраж. Да, можно за некоторые сезоны пол команды чемпионата могли раньше говорить об этом. Я думаю, что судья сегодня давал желтые карточки и красную по делу, потому что футболисты «Шахтера» действительно действовали грубо. И то, что раньше им их не давали, эти карточки, то, наверное, это вопрос к другим судьям. И было достаточно Прецедентов, когда можно было. Сегодня дали. И, конечно, наверное, он может на это говорить. Я считаю, что мы переиграли по игре не только из-за удаления, а и за счет действительно желания самих ребят победить шахтер сегодня. Вылозу, мотивацию в себе шоу. Ну, вы видели сегодня. Да, пока, к сожалению, Мигеля, наверное, не хватает на 90 минут. Но то время, которое он был на поле, он отдал все силы, и я ему за это благодарен. Потребанда нам выпускать не хочет? Ну, это как сам Мигель решит. Я всегда об этом говорил. Не только Мигель, да все футболисты. Если они мотивированы, если они хотят играть в этом клубе, то Мигель – это игрок европейского уровня.